Погоди. Типа смотри. Дал сперва вот эти штуки все. Сначала их достал. В конце дайся надо, да. Сначала всю мелочь, потом, короче, вот эту тему. А как ее там она? Вот она, вот так достается. Ну все, понял я. Я настоял вот это. Вот этот танго стоял. Просто, мне кажется, бэкстейдж, только без матов, все такое дорогое, да? Знаешь, вот эти штуки. Сейчас, погоди.